Всем привет! Это мой самый первый влог. Сейчас я нахожусь в Алмате. И сегодня у нас будет мини-трип, и вы пойдете со мной. Надеюсь, вам понравится. Смотрите до конца. Сейчас мы приехали в Магнум закупаться. В 7 утра никого нету. Мы очень сонные, хотим спать, потому что всю ночь не спали вообще. Выбрали университет за 5 секунд. Также мы при выборе напитка. Confuse. Очень сложно. Permanece a la escucha. Permanece a la escucha. 12 de la noche en La Habana, Cuba. 11 de la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Посмотрите, какой милый грузовик, как из Gravity Falls. Много туристов находилось там. На самом деле я очень рада, что людям интересно посмотреть на Казахстан. Мы выезжаем на нашу вторую локацию, поэтому погнали. На вторую локацию. Тут в первый раз. И я очень счастлива, здесь очень красиво. Кстати, у меня очень сонный голос, потому что я всю дорогу спала. 4 часа. Мне было очень душно, жарко, неудобно и тесно, но это стоило того. Просто очень шикарно. Сейчас мы идем кушать в какой-то ресторан, кафешку. На улице очень классная погода. Если честно, хочется переехать в Алмату иногда, но все равно понимаю то, что Астана мне роднее. Но вот это вот просто такая красота. Сейчас мы поедем на автобусе на озеро Курсай. Если честно, я очень сильно устала, супер устала и хочу спать. Солнце встает сегодня после 9. Ты меня дома не жди, переночую где-то. Солнце прольет на нас с тобой свои лучи. Тихо, Жаном, не кричи, крутимся как планета. Всем привет! Мы приехали в озеро Каенда. Это наша точка назначения. Мы здесь будем ночевать вот в таких вот палатках. Также мы оделись очень тепло, одели термобелье. В общем, такая вот у нас сегодня жизнь без интернета, без социальных сетей. Просто мы и природа. На улице сейчас также очень холодно, как будто бы я сейчас в Астане осень. На самом деле сейчас июль месяц, но в горах с озером очень-очень холодно. А также у нас для родителей есть вот такой вот... Для родителей, для нас это Как необычно. Я впервые буду ночевать на природе, в палатке. Для меня это очень такой крутой экспириенс. Также я буду снимать для вас процесс готовки, как мы будем отдыхать, как мы будем ложиться спать в темноте. Я не знаю, будет ли нас видно, потому что тут вообще нет освещения. Там только девочки. Это для девчонок и просто для наших братьев. Молодость не вечная, как пачка сигарет. Руки нападают на твое яркое платье. Ты скажешь хватит, я скажу нет. Это для девчонок и просто для наших братьев. Молодость не вечная, как пачка сигарет. Видео міне? Видео. Бүгін біз табиғаттамыз. Қолымда топор. Ага. Бұл Дәулет. Біз бүгін қонатын жерін ұйымдастырып. Перед интервью. Расскажи пару слов. Мне все нравится, все супер. Здесь чистая вода, все красиво. Жаурақ команда. Я думаю, что всю ночь будем танцевать и плясать. Сегодня такой насыщенный день. Отдыхаем. Гуляем. Я голодная, ничего не могу сказать. Один кормит. Арбуз не купили. О нет! Ты пару слов говорила? Нет.
Давай, Жако, пару слов. Нет. В общем, ребята, только что я сижу в машине, и у меня просто тупо сводит ногу, и мне было очень больно. И не так сильно холодно, но моя стопа начала очень сильно болеть, прям сводить. Я не знаю, как я буду спать эту ночь. Игра в кальмара, 4 ночи с Фредди, не знаю, короче. Буду вам рассказывать, пока у нас не стемнеет на улице. Обожаю Алмату, вайб тарату, күнде ақша жарату. Посмотрите, как потемнело на улице. 8 часов вечера. Уже вот такая вот... Не знаю, как в дальнейшем буду снимать влог, но постараюсь со вспышкой все снимать. Короче, мы сидим в машине, потому что мы замерзли. Вот там вот наши палатки, там готовят шашлыки, плов. Такие дела, сидим, греемся. Карнавала, двигайся, крошка, принцесса бала. Ночь перемен, мысли растамана. Пока не устал, музыка играла. Кто-то курил, кого-то впирал. Это дура, дуримара, она была, думал, улетала в теплые края. Лето, море, песок, но мне тебя мало. Танцую в пол, руки потолок взяла. Туда, куда вал, больше не вернусь. Чудом умотал и забрал с ней груз. Это наша жизнь, и ей всегда мало. Танцую в пол, руки потолок взяла. Доброе утро. Спала сегодня в машине, так как не смогла спать в палатке. На улице супер жарко, я не могу встать. Я устрою себе, останови свой нервный зуд домой. Я устрою себе выходной. Всем еще раз привет. Мы уже позавтракали, сейчас идем до озера. Большого озера. Как я спала в машине, моя сестра спала в палатке. Расскажи, каково это было? Было очень прикольно, так необычно, но было удобно, тепло. Ну, немного было холодно, конечно, но терпимо. И можно было от души поспать. Crazy days, city lights, the way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I want your body all over my mind. Your body. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Всем привет! Это мой третий день влога. Сейчас мы приехали в Макао, Капчагай, купаться в бассейне. Дальше будешь показывать? Да.
пошли пообедать в кафешку. И сейчас я при редактировании этого видео понимаю то, что забыла просто комментировать свои действия. Но могу оправдать это тем, что я отдыхала и была в моменте. Если вы когда-нибудь посетите это место, обязательно попробуйте этот сочный бургер. Это Динка бургер кушает. Теперь ты давай. В общем, я сейчас сижу в прямом эфире. Я забыла заснять дорогу с Капчагая до аэропорта Алматы. Я обратно лечу к себе домой в Астану. Спасибо большое, кто смотрел мой влог до конца. Это мой самый первый влог, и надеюсь, вам понравилось. А также, если вам понравился мой влог, то ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всех люблю, всем пока-пока.